Сиат Ибица. Не работает панель приборов. То работает, то не работает. Вот так пропаяны разъемы. Так пропаяны микросхемы. Может ли при такой пайке что-то работать? Какое-то время может. Ну а сюда, наверное, ложили паяльник. Как подставку использовали. Текстолит аж вспух. Так что будем паять. Может быть, может. Паяем. Что определил? На вот этом транзисторе отсутствует питание. Хотя вольтметр показывает там 11 вольт. Значит, здесь питание на диодах присутствует. Что оказалось? Оказалось, что вот, этот, вот это переходное отверстие сгнило. Просто прогнило и потеряла контакт. Вот сейчас есть. Проверяем. Не светит. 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 Даю нагрузку. Все. Нагрузка. 21 ватная лампочка. Светит. Не светит. Пропаиваю отверстие. Панель приборов ожила. в микроконтроллер. Окей, собираем. В еще нужно разъем.